последние секунды. Я, наверное, могу уже обратный отчет давать. Стандартные вопросы задам. Атлеты готовы? Судьи готовы? Обратный отчет 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поехали! Блять, носит, носик. Ух ты! Круто! Давай, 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 давай! Ой, побежали! Да, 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 типа такова! Здесь поставишь, потеряешь эти долгожданные секунды. Молодцы! Покатили штангу уже кое-кто. Давай, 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 давай! Напоминаю, им необходимо сделать 21 повторение. Танков 110 килограмм. Но вы же понимаете, что здесь четко не распределишь вес по 55. Работаем, работаем. Кто-то выше, кто-то ниже, кто-то стартует раньше. Вот из-за этого дисбаланса Терпи. очень быстро теряются силы. Но сановая тяга, это то движение, которое является базовым в Сановая тяга есть везде. Это мега тяжелая Поэтому практически всегда встречается в Практически всегда. Не умеешь делать сановую, грош сына в пожарный день. Минута 30. Но поверьте мне, здесь вопрос даже не встануло. Здесь вопрос в бёрке. Синхронность выполнения, опять же, кто-то более выносливый, нервишки-то и делать быстрее, а кто-то менее выносливый и превращается в муку. Вот здесь слаженность, это, это очень важно. У нас 2 минуты 6 секунд позади. Вот такая деталь, да? Синхронность, выполнение, да еще и Фронтальный прыжок через штангу, вот этот мелкий толчок ногами, казалось бы, легко. Но кто делал их, тот знает. Но это так тяжело. Пока Давай, я, давай, давай, не давай! Никуда не шло. Но фронтальный, Это просто дьявольское движение. 15 повторений это самая сложная дистанция. Давай, я, давай, давай! Пролетаешь? Но восстанавливай, да? Потом там на перфил восстанавливается. Но план такой должен быть. И девять надо быстрее. Уже, там... давай! Наизнанку выворачивайся. На брюках Гео уже делают 15, и там перфил. 3,20. А они уже половинку работы практически выполнили. Если хотите выиграть, не стоять, вообще не стоять. Работать, поднимать, заставлять друг друга. Мы, конечно, поддерживаем. Назвался грустьм. Полезай в кошелку. Приехал на курке в Одессу. отрабатываю на 100%. Четыре минуты позади. Ну кто там сказал стоять? Давай, давай, давай. Как синхронное плавание, Марьяша. Подсказывай. Давай, давай. Бонус мне нравится. Очень синхронно. Прям, прям кайфуют от работы. Терпи. vaаvайтеrа пуа pе Давай, давай, а вот смотри, я буду... Давай, давай, на Разносторонний план вообще, и стойки разные, это интересно. Я такое впервые вижу, ну круто. Молодцы. Давай, Яна, начинайте. Девчули, делаем. Делаем, делаем, дышим. Дышим, носом в дом, выдох. Не задаем. Все кипит. О, хорошо! Это Ереванский кесарь! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Вот, побежали! Есть! Давай, давай, последний! Перекладывайте. Сейчас реанимация! Кто там? Знает, давай, понесли! Кто не гонял лес, не знаю, Давай, терпи! Терпи, терпи, терпи! Терпи, мама, давай! Попросили, попросили. Попили, попили! 6.43 у нас! Давай, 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 Ян, терпи! Тут два я слышал! Молодцы! Я, здесь вообще не задышки, ничего. Какая готовность! чтобы на жаре не парить. У нас 7 минут